Это то, что нужно вашему любимому питомцу. И главное, что вы не потратите свои деньги зря. Мы продумали все до мельчайших подробностей. Ортопедический эффект матрасика, красивые яркие расцветки, удобные упругие бортики, очень прочный износостойкий материал. Наша продукция приходит в удобной упаковке с подсказками об использовании. Вот как ее легко раскрыть. Ваш питомец не забудет эти классные впечатления. После распаковки нужно подождать до 3 часов. Этот продукт максимум удобства за счет лучших технологий в ортопедии. Мы позаботились о том, чтобы ваш питомец отдыхал на самом комфортном ложе.